Всі ви прекрасно пам'ятаєте історію нашого захисника це Євгенія Петровича. Бонк, чоловіка, котрий з міста Вільнянськ, в котрого мер міста Вільнянськ разом зі своїми поддільниками отобрали квартиру. Я вирішила встретиться с его побратимами і взяти у них інтерв'ю. Знайже, що це за людина, людина, которая благодаря нашим хлопцям ми спокійно спимо. Благодаря нашим хлопцям спить не тільки я спокійно, а спить моя дочка, спить моя мамочка. Я буду переходити з української мови на російську та інше. Іноді можу і на татарську, тому що нагадую, що Крим це Україна. Так, він на сьогоднішній час окупований, але це Україна. Добрий день. Добрий день. Скажіть, пожалуйста, ваше ім'я. Мене зовут Калівніш Іван Ніколаєвич. Скажіть, пожалуйста, якого города. я место запрещу. А скажите, пожалуйста, насколько мне известно, вы воевали? Ну так, да, я только извинился, вот, все месяца не прошло. А скажите, пожалуйста, в каком году вы пошли воевать? Ну, как и Жека, мы с 1 марта в батальоне, 6-го окремого стрелецкого батальона, с 1 марта 22 -го. А расскажите, пожалуйста, ну, как да. вы познакомились с Евгением Петровичем? Ну, я был по этому взводе. А ви, ну, на команде. Вин с нами, вот, с нами жив. И, ну, так вот, как в одной хате с перших, ну, как бы, где-то недели через три. И, да. То есть вы раньше не знали Евгения Петровича, правильно да, я Нет, не знал, только на войне, только как а, а расскажи, он. пожалуйста, что он за человек все-таки? Ну, такой, веселый, он своеобразный, но правильный. Ну, что ну, что ему сказать? Ну, он дружелюбный и по-своему герой. Все время пытался пойти в бой, но его не пускали, потому что он великолепный водитель камазист, Он был на службе техники. И, ну, я могу пару прикладов рассказать, но это, это будет долго, это история, если, ну, потребно. Если можно, хотя бы одну, пожалуйста. Одну, ну, мы от 1 квитня нас перекинули под Новоселовку на Донбасс, раздольно Мы приехали пять 5 утра, мы тогда еще не были, даже не было ни бронежилетов, ни касок, ничего не было. И в центре Селева оставили все машины. Через час буквально, говорит, вы час, ну, час, ну, час ну, часа два, ну, пять утра, в пятранку десь И нам, кажут, круговая оборона, прорыв. Одну роту туда, одну туда. И тогда Жека молодец он. У него команду был, у него Третья КАМАЗа была ТМК, 7 Ну, а ТМК это мины. И он, да, был минометным стрелом, он успел сковаты. Ну, сам, естественно, потом убежал, от, <режит> прятался. Ну, что такое КАМАЗ, треть минами забит, если бы любое попадание, там, <режит> ой, было. Он сховал КАМАЗ-то тогда, и Красавчик, это еще до помых э, мы выбили еще вот тогда, тогда, Вот, и что, ну вот, красавчик. Что вот. еще за него рассказать? Рот, он всегда пытался пойти до передовую, но рот не пускал, говорит, таких камазистов мало. Угу. И он, он камаз свой, хм, а что нам тогда давали первые дни, там, ну, убитые машины, мы переваривали их, это там, нам дали две недели. Я тоже ему тогда то, помогал. И он его довел до того, что он ну, вообще не отказывал. И ротный его, да, никуда не пускали, ты хороший командист, ты это. Ну, такие он пошел э -э, в окопы, блин, ну, когда людей уже не, ну, не хватало. Ну да, там 3-4 дня, конечно, его потом Я говорю, а что ему 50 с лишним роки, геморрой его это, я тогда еще на него ржал, я говорю, ну блин, ну вот видишь, ты в жопу Говорю, ну куда ты, говорю, тебе бегать, и мне бегать, я уже там побывал, ну, говорю, не надо, а ты, что ты делаешь, ну куда? Ну, после госпиталя опять вернулся. Ну, не, красавчик, он молодец, он все, что мог, он э, куда надо подвозил Допили до пили первой линии фронта. Бурево на это, на это. Хорошо тогда, но и я ж с ним 22-му потом мне сказали. Вот, он никогда не стеснялся, молодец. Он, он рвался вперед. То есть, смотрите, другими словами, он водитель от Бога, правильно я вас понимаю? Так, так, так. Его единственное, что не сажали на, насколько я помню, его не сажали на машину, идти, чтобы хлопцы на передовую выводить, потому что, ну, в ночи хреново бачат. Ну, то есть, а там, ну, я, ну, действительно, в ночи, когда плохо бачишь, а мы часто без фар, без света. Вот. А так он водитель от Бога, то есть за машиной, за это он все выполнил свои обязанности, не то что обязанности, ну как товарищ хороший. Как человек, не гнилой, да, хороший. Да, он ну, не гнилой абсолютно. Я вот когда я после поражения у меня около река ЦЦК, вот у меня машина взломалась, он своему, вальняцкий у него таврия стояла, говорит, Ваня, бери, говорит пользуйся, ну, это приятно, ну просто так вот, дал ключи, блин, пользуйся, ну, ну а что еще рассказать, ну по браты. То есть, перебывающий на войне, перебывающий на Вене, он да. отдавал себе на 100%, как морально, так и физически. Так, так, ну, ну, что за техника следил, что за это, ну красавчик. А скажите, пожалуйста, слышали ли вы, что у Евгения Петровича хотят ну, отобрать жилье, квартиру? Э -э, буквально 2-3 дня назад угу. он мне позвонил, что вы подъедете, поговорите на эту тему. Но он никогда не жаловался, ну, не говорил за это. Вот, мы только в принципе созвались, там, ну, раз на месяц, чтобы, ну, может, как зустримся, пересечемся, угу. потому что, ну, мы очень много э -э, времени вместе проводили, ну, как, по службе, ну, мы рядом в хате, только хатах не были. То есть человек не прятался и выполнял. Так, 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 ну... Скажите, пожалуйста, а как вы относитесь к тому, что у военных ребят, которые воюют и у них забирают жилье? Ну, это, мягко сказано, очень плохо. Дуже погано. Угу. А скажите, вам Евгений позвонил, он вам говорил, что подъеду я, э, взят у вас интервью, а по поводу того, что у него отбирают жилье, он вам э, поведомлял что нет? Не, он сказал, у меня проблемы с жильем, подъеду с тобой, поговорят, адвокат, это и я говорю, угу. да, Жека, вообще не вопрос, для тебя все что угодно, а интервью, что будет, я только от вас узнал, я такой вообще в шоке, я не подготовился, я... Тут как, я перед войной хату купил, развалил, сейчас восстанавливаю. Ну, вот так, какой есть, такой есть. Угу. Я вас поняла. То есть вы, э, пока не началась война, вы купили... Так, Клево. так, да, сделка прошла 11 лютого, то есть, а война, знаете, 24 Чтобы жить с семьей, правильно я вас так, понимаю? Так, так, так. Скажите, пожалуйста, а вы пошли добровольно или по повестке? Не, я добровольно. И Евгений Петрович, да, он тоже пошел? Так, да, да, вот такая судьба. Вот, мы там и познакомились, попали в шестой й отдельно стрелецкий запарийский батальон. Угу. Я вас поняла. То есть, а скажите, вот, расскажите еще про Евгения Петровича. Он строгий или он юморный, Вот что-нибудь. Вот что-то, может, какую-то... Да, он юморной, у него странный юмор. Он не строгий. Он просто нормальный человек, добрый. Я не знаю, как его характеризовать. Он не строгий, он не жесткий, он не он и не мягкий, он ну, просто нормальный. И да, любит свое дело, он знает свое дело. Ну, а так, ну, не А ярко. есть ли у вас какая-нибудь юморная история, вот, вместе, вот, может, вы приключила с вами, вот, юмор? С нами, а, ну, и, с тоже. Угу. Ну, да, ну, я как... Да не, не, не буду рассказать. Добрый. То то, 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 такая, то уже между нами, то уже это, ну... Но юмор есть, да? Да, не один, но... А что, то такая. Мужской, да, получается? Так, так. Я вас понял. А скажите, пожалуйста, и еще у меня вопрос. Если а, и вот я вас попрошу, да, у нас будет заседание, когда, чтобы вот, прийти на заседание, поддержать Евгения Петровича. Да, ну вообще не пытание. Он уже как стоящий человек. Он, он, он выложился в свое время на стол, не знаю. Я сейчас уже два рока бачил его. я не думаю, что он стал хуже. Не верю просто. Угу. Я вас зрозуміла. Спасибо вам большое. И вам дякую. І саме велике вам дякую. Це від моєї родини, це від мене, від моєї донечки, від моєї матусі за захист, за те, що ми спокійно спимо, за те, що ми живемо. Якщо б не ви, хлопці, якщо б не ви, нас би не було. <різь> дякую саме. Дякую. Ще раз нагадую, що в місті Вільнянськ у військового мер Вільнянська, Мусиєнка, якщо я ну, пам'ятаю фамілію, да, разом зі, зі, зі своєю командою отобрали у воєнного жилье. А, Я не думаю, що це перша квартира. сделка, которую они провернули, значит, прописали туда быстренько семью, особенно двух малолетних детей, а мы же прекрасно все знаем, что чтобы у человека отобрать жилье, надо а, именно прописать туда малолетних детей. Но еще раз напоминаю, если людина прожила больше ниш 10 лет в может ли она имеет право на это житло. Это вам доведомо. Тому в кого є службове житло і хто прожив більш ніж 10 років, особливо хто зареєстрований, знімайте, переводьте зі службового житла в приватне, знімайте тобі ж, з обліку і займайтеся приватизацією. Не повинно бути, що коли наші хлопці оборонять неньку Україну, а якісь особи займаються від жимом житла. І я не думаю, що це тільки, не тільки місто Вальянськ, не тільки місто Запоріжжя, якщо ми подивимося статистику по Україні, не мовчить і потрібно. нам объединяться. Объединяться для чего? А для того, чтобы беспредела этого не было. Как-то так. Все, ребят, Самое главное я услышала, каким был Евгений Петрович, как человек, как захисник наш. И это на первое видео. Я еще буду брать у его побратимы еще интервью тому на потребном и какая то пишет Анастасия, вы лучше делом э, людям помогите, а то, как в YouTube не зайдешь, одни стримы. Анастасия, я тебе хочу одну сказать. Возьми и помоги. Э, людям, э, людям, которым я помогаю, они знают. Э, поэтому я в Украине не одна, и надо объединяться. Ну, Роман пише, ну що за вічний Ну, начнемо з того, що напоминаю, що Анжела Ростимовна ютуб канал не монетизирован, деньги я на своїх стрімах не зарабатую. Ну, це ж ви знали. Це хейтерам із завісті. Все, буду закінчувати ефір. З вами була Анжела Ростимовна, онука Джавейра Махмедовича, та онука репресована Кримська в 1944 року Міхаї Баргімовна Фука. Ми йдемо до перемоги. Дякую.